Привыкали. Да, ну вот у нас есть еще один код, я его вытягиваю. Я его вытягиваю этот код и закидываю себе в iPython. в котором э, целых четыре строчки, и мы попробуем уже на правду калькулятор, то был калькулятор 0, это уже калькулятор 1, да, это уже на самом деле калькулятор. Мы э, используем оператор input, с, но как бы с такой строчкой, месседж, который вылетает, Uh, типа дайте, надайте первое целое число. Uh, По-русски это обозначает: uh, дайте мне, пожалуйста, первое целое число. И соответственно дайте мне другое целое число. И смотрим, в Пайтоне так можно. Вот в Пайтоне можно использовать в именах кириллические символы. Тут прям все символы кириллические. Но как раз это и не рекомендуется. Я это показываю, чтобы вы так не делали. То есть можно, но не нужно. Если вы не француз... Там, или японец и китаец, то не нужно. Вот я сильно прошу не использовать кириллические символы. Хотя, с другой стороны, если вы пишете программу для себя любимого, вам хочется. Пытайся не вопрос. Да, э, в первую оператор вводит данные в input, потом этот input конвертируется в целое. Целое присваивается с A, связывается, второй делает ровно то же самое, э, но связывается с именем другое число, э, и потом выполняется операция сложения А плюс другое число. Э, мы получаем какой-то результат. И этот результат напечатаем. Смотрите, я вот сюда это перетянул специально, чтобы объяснить, почему не надо использовать кириллические символы. Потому что у меня стоит такой подсказчик правильного написания кода. И он говорит, вот уже начинает за мной гоняться, и говорит, вот эти вот все литеры, которые не «д», видите, да, и не, не, не «ч», и не «и», они, говорит, вот эти буквы вас могут ввести в заблуждение, потому что они сильно похожи на латинские. Будьте осторожны. И мне вот глазами это уже не нравится, поэтому я и не использую киллерически. Но о чем речь? Чего он за мной гоняет? Чего он заботится обо мне? Ну, потому что... Давайте сначала программу выполним, а потом я объясню, о чем речь. Ой, уже выполнил программу. А, давайте еще раз. Первое число 33, ну, или 233. Второе число там, не важно, 44. Ударил на Enter. Зачем издеваться над зрителями? Но 233 плюс 44 это 277. Давайте поверим Python. Все сработало. То есть мы написали, ну как калькулятор, это слагатор. Это еще не калькулятор, он пока склад, складывать умеет больше ничего. Калькулятор еще тот себе. Но на то мы изучали только что оператор IF с тем, чтобы попросить после введения двух чисел, а дайте а введите операцию, которую вы хотите с этими двумя числами, и потом начнем ветвиться, ветвиться и кучериться. Окей, а, ну что ж.